Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня, друзья, 9 мая, сегодня день денежной девятки, поэтому обязательно нарисуйте эту циферку на руке на получение скорых денег. Как вы знаете, наша любимая практика. Далее мы о ней поговорим более подробно, друзья, но прямо сейчас ставьте лайк этому видео, а в комментарии обязательно пропишите следующую фразу. В этот день денежной девятки я, ваше полное имя, открываюсь для богатства и изобилия. Истинно да будет так. Именно эти слова сонастроят вас с энергиями Вселенной и помогут быстрее осуществить ваши все самые заветные и сокровенные мечты. Также хотим всех поблагодарить за донаты, друзья, которые вы нам отправляете. Нам очень-очень приятно. Итак, друзья, сегодня 9 мая, сегодня необычный день, день денежной девятки. Этот день считается особенно благоприятным для тех людей, кто стремится улучшить свое финансовое положение через проведение практик, через знаки и подсказки, которые идут от Всевышнего, которые идут от Вселенной. Также обращаем ваше внимание, что число 9 мая связывается с удачей, с мудростью и способностью видеть скрытые истины. Поэтому в день денежной девятки вы должны направить свои усилия на то, чтобы привлечь финансовую стабильность, привлечь изобилие, достаток и благополучие. Главное, что вы сегодня должны сделать, это задуматься о своих финансах. Не просто сказать, что да, я хочу иметь деньги, а действительно решить, что да, с этого момента я готовый или я готов идти к тем целям, которые ставлю перед собой, и работать над собой, работать над своими мыслями, и над установками, всем тем, что вы говорите. Также обращаем ваше внимание, что если вы решите идти именно таким путем, вы после этого должны ни в коем случае не пребывать в апатии, в негативном состоянии. Ваши мысли не должны быть никак связаны с разрушением, потому что любое ваше слово, сказанное вами, оно просто-навсего перечеркивает все то, что вы делаете, все, что вы говорите и так далее. Поэтому, пожалуйста, обратите на это именно сегодня, в этот день, 9 мая, особое внимание. 9 мая, друзья, у нас сегодня начало растущей луны в знаке зодиака Близнецы. Обращаем ваше внимание, что у нас сегодня с вами первые и вторые лунные сутки, а соответственно этот день принесет свои особенности и влияние под знаком зодиака Близнецов, что очень важно. Это все будет оказывать влияние на нашу повседневную жизнь и на наши планы. Кроме того, начало растущей луны в воздушном знаке зодиака акцентирует внимание на наших коммуникациях, на обмене информацией, на мобильности, обещая день полный бесед и в том числе перемещений. То есть, например, вы сейчас слушаете видео и, возможно, даже не предполагаете о том, что вы сегодня будете находиться вообще в другой точке города, своей страны, или у вас сегодня будет какое-то интересное предложение. Обращайте внимание, сегодня у кого-то в каких-то странах выходной день. Но это не значит, что весь мир остановился и ничего не происходит. Нет, наоборот, старайтесь искать знаки, старайтесь сегодня искать подсказки. И вы знаете, они будут. И те подсказки, которые будут проявляться, обязательно вам помогут. Кроме того, растущая луна в знаке зодиака Близнецы – это время, когда активизируются потребности в общении, в поиске новой информации, в изучении различных тем. Кроме того, этот день благоприятствует встречам, переговорам, любым видам интеллектуальной деятельности. Людям сегодня намного легче становится выражать свои мысли, идеи, и при этом те идеи, которые у вас будут появляться, вы их прямо будете генерировать, тем самым создавая плодотворную почву для творчества и изобретательности.
Кроме того, в этот день, 9 мая, социальная активность будет на пике. Общение с близкими, с друзьями, с коллегами принесет вам обязательно какие-то новые идеи, предложения, видение той или иной ситуации, которая, возможно, еще вчера вы находились в тупике. Главное не упустить возможность расширить свой кругозор или, как вариант, например, начать новые какие-то проекты или объединения. Кроме того, сегодня достаточно легко происходит усвоение новой информации. Это хорошее время для того, чтобы взять какие-то образовательные курсы или для того, чтобы изучить иностранные языки. Кроме того, если у вас на этот день, на 9 мая, запланированы какие-то короткие поездки, путешествия, то, знаете, они пройдут успешно и принесут вам обязательно положительные эмоции. Но в то же время на этот день, 9 мая, есть определенные опасности. Луна в знаке зодиака Близнецы может делать нас более рассеянными и менее сосредоточенными на каких-то конкретных делах. Поэтому важно стараться не распыляться на множество задач, которые вы не сможете завершить. Кроме того, быстрая смена настроений и мнений характерна для знака зодиака Близнецы, что может привести к недопониманиям в общении. Важно быть внимательным к словам и не спешить с выводами. Кроме того, высокий темп жизни и желание успеть как можно больше может привести даже к усталости. Поэтому сегодня очень важно, чтобы вы контролировали свои силы и не забывали о необходимости отдыха. День под знаком зодиака Близнецов обещает быть нам насыщенным, динамичным, но требует внимательности и способности быстро переключаться с одной задачи на другую. И, используя энергию растущей Луны, можно значительно продвинуться в решении текущих задач и поставить новые амбициозные планы. Что же касательно лунного календаря здоровья, то этот день обещает быть значимым в контексте здоровья. Расположение Луны в этот день может нести как положительные, так и некоторые вызывающие беспокойство изменения в состоянии нашего здоровья. Как вы знаете, близнецы управляют руками, плечами, легкими, нервной системой, поэтому особое внимание следует уделять именно этим областям. Возможно обострение сегодня и хронических заболеваний, связанных с дыхательной системой, поэтому обратите внимание, особенно у тех, кто страдает астмой или бронхитом. Также день может принести нервозность или стресс из-за повышенной коммуникативной нагрузки, характерной для знака зодиака Близнецы. Поэтому постарайтесь сегодня делать легкую гимнастику. Это поможет вам уменьшить напряжение в плечах и улучшить кровообращение в руках. Также делайте простые дыхательные упражнения. Они помогут вам улучшить функционирование легких и снизить уровень стресса. Старайтесь сегодня употреблять продукты питания, которые богаты магнием. Это поможет уменьшить нервозность и улучшить даже качество вашего сна. Хорошими источниками магния являются зеленые листовые овощи, орехи, семена и цельнозерновые продукты. Также старайтесь сегодня пить как можно большее количество воды, особенно если вы много говорите или, как вариант, находитесь в помещении с сухим достаточно воздухом. Также, поскольку близнецы усиливают эмоциональную такую вот реактивность, старайтесь избегать конфликтов и стрессовых ситуаций. Что же касательно лунного календаря денег, то, друзья, 9 мая и вторые лунные сутки в растущей Луне в знаке зодиака Близнецы создают уникальные астрологические условия для финансовых начинаний и денежных дел. Этот день обещает быть весьма продуктивным для тех, кто ищет новые возможности и стремится к развитию своих коммуникативных навыков в бизнесе. Как вы помните, Близнецы – это воздушный знак зодиака, управляемый Меркурием, планетой торговли и коммуникации, стимулирует деловую активность, обмен информацией и взаимодействие. В это время удачно запускать новые проекты, особенно те, которые требуют переговоров, убеждения, активного общения. Растущая Луна подчеркивает рост и развитие, что делает этот день особенно благоприятным для инвестиций и для расширения бизнеса.
Также сегодняшний день идеален для проведения деловых встреч, подписания контрактов, долгосрочных соглашений. Используйте свое острое слово и умение убеждать, чтобы вы могли заключить выгодные сделки. Поскольку близнецы способствуют обучению, это хорошее время и для начала курсов повышения квалификации, вебинаров, мастер-классов, особенно если они связаны с улучшением профессиональных навыков или финансовой грамотности. Кроме того, рассмотрите возможность интернет-маркетинга, электронной коммерции, так как близнецы поддерживают все виды онлайн-деятельности. Это может быть старт нового, например, интернет-магазина или запуск рекламной кампании в социальных сетях. Но в то же время остерегайтесь финансовых рисков, связанных с недостаточной проверкой информации. Близнецы могут способствовать поспешным и непродуманным решениям. Важно дважды проверить все данные перед принятием важных финансовых решений, особенно касающихся больших сумм. Также избегайте сегодня распыления внимания и ресурсов, сосредоточьте свои усилия на более перспективных направлениях. Далее, друзья, поговорим о карте Таро на 9 мая. Итак, выпала карта Паж мечей, и вы знаете, это карта активного интеллекта, любопытства и желать что-то узнавать, желать что-то новое. Поэтому эта карта призывает нас к прозорливости и к аналитическому подходу к информации. Поэтому в этот день особенно актуальными станут вопросы общения, обучения и передачи знаний. Луна в знаке зодиака Близнецы усиливает эту энергию, делая общение и информационные потоки основными темами. Также используйте этот день для того, чтобы возобновить какие-то связи, вести переговоры, начинать новые проекты, которые будут требовать именно интеллектуального вклада и общения. Также прекрасный день для начала обучения и глубокого изучения той или иной темы. Паж мечей поддерживает все начинания, связанные с приобретением новых каких-то знаний. Но в то же время подходите к информации критически. Обязательно перепроверяйте факты и ищите скрытый смысл в сообщениях, которые вы получаете. Вы знаете, сегодняшний день будет активным, наполненный новыми идеями и общением. Паж мечей призывает вас быть бдительными и готовыми к быстрым изменениям в планах и в вашем мышлении. Так что, друзья, обратите, пожалуйста, на эти маленькие нюансы особое внимание. Теперь давайте поговорим об архангеле Михаиле и узнаем, какие же он дает советы на этот день. Сегодня, когда растущая луна пребывает в живом и общительном знаке зодиака Близнецов, то именно совет от архангела Михаила приобретает особую значимость и глубину. В этот день, символизирующий пробуждение новых идей и общения, архангел Михаил, как покровитель и защитник, напоминает нам о важности защиты наших духовных и эмоциональных границ, а также необходимость быть смелыми в проявлении своей правды и своей веры. Поэтому на сегодняшний день, на 9 мая, архангел Михаил призывает нас активизировать нашу духовную защиту, особенно когда вы общаетесь с другими людьми. Используйте молитвы, практики, чтобы очищать свое энергетическое поле от любого негативного воздействия внешних энергий. Также научитесь сегодня общаться с людьми, делитесь с ними знаниями, мудростью, не бойтесь выражать какие-то свои убеждения. Ваши слова могут оказаться именно теми словами, которые окажут поддержку и дадут направление тем, кто действительно в этом нуждается. Этот день полный энергии и потенциала. Архангел Михаил вдохновляет нас быть смелыми в принятии решений, поэтому отстаивайте правду. Даже если это кажется вам на данном этапе достаточно трудным, ваша смелость может вдохновить других на изменения. Также сегодняшний день подход для исцеления. Освобождайтесь сегодня от старых обид, и принятие прошлого позволит вам двигаться вперед легко и без страха. Да, иногда это очень тяжело сделать, ввиду того, что человек иногда, его обида, которую он несет через всю свою жизнь, она ему мешает жить. Но, знаете, вот бывает так, что тяжело выбросить и тяжело нести. Поэтому ваша задача отказаться, и вы должны
должны понимать, как только вы избавитесь от этого, в вашу жизнь обязательно придет вот то новое, что для вас важно и нужно. Теперь, друзья, давайте поговорим о нашей любимой с вами практике с денежной цифрой 9. Итак, сегодня в любое время, только большая просьба, здесь нужно вам выполнить одно условие, быть обязательно в хорошем расположении духа. Не расстраиваться, не переживать, не злиться. Просто, вот знаете, вот идет день прекрасный, или даже если у вас что-то не получается, сделайте паузу, но не расстраивайтесь, не принимайте никакого негатива в свою жизнь. Возьмите ручку, возьмите фломастер и нарисуйте на запястье вашей левой руки циферку 9 и скажите: кодирую себя на деньги срочно, если надо будет так. И после этого отпустите вот эту информацию во Вселенную, вы увидите, как в вашей жизни могут начать происходить достаточно интересные изменения. Помните о том, что многие вещи зависят именно от вас, и ваша задача нести именно созидательную энергию. И как созидательной энергии к тому, что вы творите, все то, что вы говорите, начнут и приходить все вот то важное и ценное. Друзья, вот такой у нас с вами уникальный, прекрасный день 9 мая. Также мы всех поздравляем с великим праздником, Днем Победы. Желаем всем мирного неба, гармонии, любви, здоровья. Берегите себя, любите. И это очень важно. Друзья, поставьте лайк этому видео, если вы еще не поставили. Но прямо сейчас на экране, друзья, вы видите два всплывающих окна. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Друзья, всех вам мыслимых и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.